Xo'p. Demak, boshladik. Yangi qo'shilganlarga xush kelibsiz. Bugun sizga qanaqa o'shasini tayyorlab. Asosan videodan boshlaymiz, chunki kecha chatda ko'rib qoldim. Bittasini yozib qo'ydim. Nimaga har doim bittasini bir xil videosini ketyapti. Yangiliklar yo'qmi Skype'da deb so'rab qo'ydi. Deb ataylab o'shasini unga yozib qo'ydim. Vebinarlarda qatnashsangiz bilib turardingiz. Demak, bu inson vebinarda ham qatnashmaydi. Ustozdan yangiliklarni ham so'ramaydi. Bu vebinarlar ataylab kim uchun qildilar? Qilinganlar sizlar uchun, yangi qo'shilganlarga uchun va sizning liderlar uchun, chunki doimo xabardor bo'lsangiz, nima qanaqa yangiliklar bor, haqiqatan Skype dunyo bo'ylab qanday qilib rivojlanyapti, mashhur bo'lyapti, o'zi loyihasini ko'rsatyapti, isbotlayapti, qanaqa yangiliklar bor deb doimo xabardor bo'lsangiz, sizga ham kimdir shunaqa savol bersa, yangiliklar bormiki yoki bu fantastika deb desa, marhamat deb mana ularga qo'ttirjam o'sha videoni ko'rsatasiz. Mana keling deb, keling vebinarga qatnashavering. Seshanba kuni hamma savollarni nima bo'yicha shubhalanyapsiz, qo'ttirjam o'shasini bersangiz bo'lar ekanda. Tixo slishni deb aytyaptilar. Yaxshi eshitilyaptimi yoki kimdirda faqat tixo slishni yozilganlar? Леонид yozyapti, tixo slishni deb. Yaxshi eshitilyaptimi? Agar yaxshi eshitilsa xursandman. Xo'p, demak, shuning uchun mana kechagina Yanusha sizga yozib qo'ydim chatda, hurmatli video, hurmatli liderlar, hurmatli yangi a'zolar, nima qanaqa savollar bo'lsa yozib qo'yinglar. Bugungi vebinar nima bo'yicha o'tkazaylik deb. Ko'pchilik indamasdan o'tirdingiz. Lekin bugun kelganingiz uchun juda minnatdorman. Shuning uchun agar savollaringiz bor yoki masalan liderlar bo'lsangiz, hammasini sizga tushunarli bo'lsa, lekin yangi a'zolarni qanaqadir savol berganda g'alati bo'lib qoldingiz, nima javob beray deb 100 marta tushuntirib berish o'rnida 1 marta shunaqa vebinarda qatnashsa, ko'pchilikni qatnashganini ko'rsa, har xil mana shu videolarni ko'rsa, ishonch ko'taradi menimcha. Agar shu bilan rozi bo'lsangiz, chatda plus ko'p qo'yinglar. Qanaqa takliflar bo'lsa, shu vebinarlar o'tkazish bo'yicha meni ham ochiq, marhamat. Chunki bu vebinar atalab sizlar uchun har tomonlama sizni biznes rivojlantirishi uchun kelishtirganlarda. Masalan, mana kecha Aleksey Soxadovni o'sha vebinarini eshitganman, ledokol programma bo'yicha. Deyluk siz ingliz tili bilmasangiz, lekin o'zbek tili bo'yicha buni xuddi shunaqa o'tkazsa bo'larkan, kim internet yaxshi tushunadi. Xudo xolasa vaqt kelarkan. Lekin komandangiz bilan shug'ullanmasangiz, savollarga bir daniga bitta joyga javob berolmasangiz, birinchisini vaqtingiz ketarkan, ikkinchisini quvvatingiz ketarkan, uchinchisini komandangiz shuncha rivojlanmaydi. Deylik, uni yozib qo'ydingiz, tushuntirib berdingiz, ular o'zi uchun aksiyalarni olyapti, lekin mana shu yerda shubha qolganda bo'lsa, u boshqa odamlarga aytib berolmaydi. Chunki hali o'zi ham shubhalanyapti, hali ham to'g'ri qadam qildimmiki, nima bo'larkin, qanday bo'larkin. E'tibor bersangiz, hamma yangi odamlar bir xil savollar beryaptilar. Mana chatimizga ham kirsangiz, bir xil savol: qachon ochiladi, qachon aksiya sotilsa bo'larkan, qanaqa yangiliklari bor, bu dunyoda to'g'rimikin, chunki qanaqadir masalan YouTube videoda, internetda birorta noto'g'rida, salbiy video ko'rdida, negativni narsalarni deb, конечно, mana shu yerga ta'sir qilishi mumkin, ayniqsa agar uni atrofidagi odamlar ham shu narsalarga ishonmaydi. Shuning uchun o'tgan vebinarlarda, seshanba kuni oldingi vebinarlarda ham sizga ataylab televideniyada ham o'sha biziki Skype haqida ko'rsatganligini, rolikni ko'rsatganman. Masalan, o'tgan safar Yaponiyada NTV da ham ular o'zi jurnalistlar borib keldilar, sinab ko'rdilar, ham Marina Gorkaga, ham ana o'sha выставкаlarda, xalqaro выставкаlarda shu narsalarni yangi a'zolarni ko'rsa, ayniqsa hozir ko'pchilik uyda o'tiryaptilar, birgalikda ko'ryaptilar, oila bilan birgalikda ko'ryaptilar. Marhamat, qatnashsin shu vebinarda. Biz hech kimga to'siq qo'ymayapmiz-ku. Kelinglar,
Ko'ringlar, o'rganib chiqinglar, mana o'zingiz uchun isbot olinglar. Shuning uchun ataylab shu vebinarini asosan video bo'yicha qildim. Masalan, Anvar aka shu videolarni chatga ko'p qo'yapti, lekin ular hammalari ruscha yoki inglizcha, ko'pchilik yangi a'zolarni o'zbeklar albatta, kimdir o'sha o'zbek tili biladi, rus tili bilmaydi. Masalan, da faqat o'zbek tili biladi. Shuning uchun ularga bu noma'lum, bu nima deganini bilmasligi, tushunmasligi mumkin. И yoki savollar bo'lsa, o'sha savollar bilan alohida qo'p ketishi mumkin. Shuning uchun marhamat, mana bugun shu qaror qildim. Taqdimotini o'rnidan 2-3 videosini ko'rsataman. O'zbek tilida buni haqida hal qilamiz, gaplashamiz-da. Agar bu sizga ma'qul bo'lsa, chatga plus ko'p qo'yinglar. Chatga plus ko'p qo'ysangiz, rozi bo'lsangiz yoki qanaqa takliflar bo'lsa, marhamat. Men xursand bo'lardim. O'sha faol qatnashganingizda haqiqatan bu sizga qiziqarlimi, nima qanaqa gap, o'sha qo'shilmoqchisiz, o'sha chatni xabar bering, kirib turaylik. Xo'p, demak, o'sha hozir o'sha videosini ham так ko'rsataman. O'sha так plus ko'p qo'ydingiz, xursandman, rahmat. Ulug'bek aka, qolganlarchi shu taklifim videolari bo'yicha qulay bo'ldimikin, qanday bo'ldikin, o'sha ham o'sha sal xabar beringlar, iltimos. Yana o'sha bitta savolim, iltimosim bo'ladi. Video juda baland ovozini chiqyapti. Men uni ham rus tilini tushunsangiz, ham o'zbek tilida qisqacha tarjima qilsam deb xohlayman, lekin balki eshitilmaydi. Поэтому iltimos, hozir videoni ko'p qo'yaman. Videoni qo'yib, ham parallelni o'zbek tilida gaplashaman. Agar yaxshi eshitilgan bo'lsa, plus ko'p qo'yinglar. Balki mendan ko'ra video qattiqroq gapiradi. Shuni ham iltimos, xabar berib turinglar. Kelishdikmi? Rahmat. Demak, mashhur Mir telekanalda В современном пассажирском и грузовом транспорте не было принципиальных технологических изменений последние 70 лет. Давно назрела потребность увеличения скоростей и мобильности людей. Ученые разрабатывают принципиально новые технологии, которые должны сделать перемещение из точки А в точку Б дешевле и быстрее. Свои разработки есть и в странах СНГ. Их изучали наши корреспонденты. Обычный с первого взгляда контейнер, но если присмотреться, он висит в воздухе между... Демак, машу видео, да? Ош, хали ролик по возу посайтеры шмонки. Мен посайтер япман, мана карор кылдым, буз, этот, как пауза көп куйып, скачат шунтур бирама. Масалан, мана карай. Уша, машу мир, мир телевидения, да, уша, не мает яптыла. Инновационный транспорт буйча, бірнеча йылдан бірі, dunyoda bo'ylab hech qanday o'zgarishlar, innovatsiya kiritilganlar yo'q edi. Ko'pchilik asosan mana samolyot, poyezd, nimadan, mashinalar yangilashyaptilar, mana elektromobil endi paydo bo'lyaptilar-da, lekin hozir ancha ko'p odamlar buni ibla olmaydilar, qimmatligini uchun-da, ammo haqiqatan xavfsizligini tarafdan va ekologik tarafdan ancha afzalliklarni bor elektromobilda. Hammani hozir mana shu yerda ko'rsatyapti, magnitniy podushka bilan yuradiganlar o'sha transportlar ham o'shasini paydo bo'lyapti mana Koreyada, Xitoyda, Yaponiyada masalanda, lekin bu uni qurilishini ancha qimmat xarajatlar ketarkan. Endi Skyway haqida ham berdi xabar beryaptilar, что haqiqatan Skyway shu qatorida ham innovatsion transport hisoblanadi. В современном пассажирском и грузовом транспорте не было принципиальных технологических изменений последние 70 лет. Давно назрела потребность увеличения скоростей и мобильности людей. Ученые разрабатывают принципиально новые технологии, которые должны сделать перемещение из точки А в точку Б дешевле и быстрее. Свои разработки есть и в странах СНГ. Их изучали наши корреспонденты. Обычный с первого взгляда контейнер, но если присмотреться, он висит в воздухе. Между платформой и основанием пустой промежуток 2,5 сантиметра. Так петербургские ученые испытывают магнитный подвес. Платформа находится в подвешенном состоянии, левитирует уже 3 года.
Технология левитации известна давно. Применить ее в транспорте пытаются многие страны. Поезда на магнитной подушке уже успешно возят пассажиров в Китае. О том, что эксплуатация должна обходиться дешевле, говорят законы физики. Главное преимущество – отсутствие трения – позволяет хорошо сэкономить на износе деталей подвески и существенно увеличить скорость. Если сегодня никто не замахивается в мире, что колесо рельс самых высокоскоростных поездов может показать скорость 400 км. Видеода Гинсон айтыпты. Хеч ким уша гилдраклар хакыда ойлап турмайды. Биз иса машу кылмокчымыз де, лекин мана уны оркастан сразу кетедегонуны биздин хакыда видеомыз, мана Марина Горка Беларусияда, мана машерде ёзылганлар да, струнные технологии должны сделать транспорт несколько раз дешевле, дегенене. Чунки хакекеттен, беренчинарсадан, технологияны кыртылса, ушаны шугуланса, булярыге. Лекен икинчи тарафтан, агар инсонлар уны фойдаланмаса, шубхаланса, йоки кымат нархларыны туфайли фойдаланмаса, буям транспорт риважланмайдыку, немаге бізнің транспортымыз, хар томонлама яхши бўлганини учун яна мана катта плюс мана анча орзонлаштирилади ўша йўл красини. Орзонлаштирса анча зор маза бўлардику, тўғримики? Поэтому ҳақиқатан биринчи тарафдан хавфсиз бўлиши керак, икинчи тарафдан тез юридиган бўлиши керак, да, чунки ҳозирдаги замон тезлашяпти, и албатта битта жойдан бошқа жойга тез етиб борса, ундан ташқари хавфсиз етиб борса, ундан ташқари бизнинг дунёмизга, бизнинг сайёрамизга ҳеч қандай зарар келтирмаса ва асосийси айниқса hozirdagi paytlarda pul masalasi arzon bo'lib ketsa ham qurilish tarafdan xarajatlarni-da qurilish xarajatlarini ham foydalanishda ham eksploatatsiya qilish chunki masalan doimo tuzatish to'g'rilash qilganda anchayam davlatdan kompaniyadan pul ketarkan to'g'rimi shu o'sha yana narxlarga ta'sir qilarkan nimaga masalan Skywayniki va'da beryapti shu albatta bir necha barobar arzon bo'larkan shu loyiha shu transportlarini chunki ham qurilish xarajatlar kam ham foydalanish xarajatlari kam ham mana eksploatatsiya xarajatlar kam deganimda shuning uchun shu tarafda mana har qanday videolar televideniyada ham chiqyaptilar o'tgan safar mana sizga NTV o'zi shaxsan borib keldilar-da поэтому marhamat ko'ringlar g'urur bo'linglar xursand bo'linglar-da xo'p. А это уже Беларусь, испытательный полигон системы Юницкого. Здесь транспортные капсулы движутся по струне, натянутой между металлическими опорами. Технология позволяет сэкономить на строительстве дорогостоящих конструкций, мостов и эстакад, что в теории должно сделать транспорт в несколько раз дешевле и рентабельнее. С точки зрения окупаемости для инфраструктурных проектов, их окупаемость составляет, как правило, от 5 до 7 лет. Транспортом Юницкого интересуются во многих странах, от Индии до Канады, но изобретатель ведет свои разработки на... Мана, уям уша айтыпты, мана телевидение, да, айтыпты, хакикаттан шулойха, бир канча мамлакатлардан, Индиядан, Канадагача, демак, дунё бойлап, 200-дан ортык мамлакатларда шулойха. Хага кызыкяпты инсонлар, хам уша пул коп бой инвесторлар ям кызыкяптылар. Лекин мана Юницкий асосий уны максадыны хам ерімізге ёрдан бириш, ушат лойхасыны нихоят амалге кырыты, да, сайорымызге ёрдан бириш, ва инсонларге хайотыны осонлаштырыш, да, хам хавсіз кылып турыш. Ва инсонларге, купрок инсонларге бойлар каторларге кырыш, шу лойхаге азо болыш, да, ва уны тезрок битказып, тезрок в Беларуси на деньги, собранные с помощью краудфандинга. Деятельность Юницкого финансирует множество мелких инвесторов со всего мира, которые просто верят в успех струнных технологий. Впрочем, есть и скептики. Самой технологии почти 40 лет, но полноценную трассу для высокоскоростных испытаний построили только сейчас. Мы сейчас завершаем землетвод под высокоскоростную. Мана бу бизге
asoschimiz, da xabardor bo'linglar, balki yangi a'zolarni shu loyihani muallifini, asosiy mana generalniy konstruktor shu transportni tizimiga Anatoliy Yunitskiy balki hali tanimagansiz, deylik sizni taklif qilgan inson asosan moliyaviy tarafga sizga foydasini yetkazib berdi. Haqiqatan bilasizlar, Skyway tarafdan mana shu odamga tufayli ancha ko'p insonlarga, hali bu qatorlarga kirmaydigan insonlarga, oddiy insonlarga mana bizlarimiz o'xshab deylikda desa bo'lar ekan, ancha imkoniyatlar berib qo'yganlar. Investitsiya qilib, sarmoya qilib, crowdfunding orqali shu loyihaga kirib, ham o'zlarimiz uchun, ham farzandlarimiz kelajagimiz uchun ancha savob ish, ancha katta ish qilar ekanmiz. Masalan, kimdir bunga shubhalanyapti, aytyaptilar, "Oy, shu Anatoliy Yunitskiy 40 yildan beri shu g'oya haqida gapirdi. Endi 40 yil oldin, deylik, internet bor edimikin? 40 yil oldin shuncha imkoniyatlar, odamlarda shuncha pul kiritib, bu loyihasini rivojlantirib bo'lganmikin? Yo'q. Odamlarda endi mana hayot o'zgaryapti. Endi tushuncha bo'lyapti, shu haqiqatdan investitsiya qilsa bo'lar ekan, foydalansa bo'lar ekan. Endi internet, Wi-Fi shu narsalar rivojlanyapti. Shuning uchun mana hammasi o'z vaqtlarida kelar ekan deb, hammasini o'z vaqtida pishar ekan deb, mana qo'limiz bilasizlar, mana haqiqatdan bizga nasib bo'ldi. 2014-yilda shu Anatoliy Yunitskiy haqiqatdan internet loyihalar orqali shu o'sha o'zini g'oyasini taklif qilganlar. Shu jumlada mana shu qatorada Anvar aka eng birinchisini ishongan insonlardan biri o'sha paydo bo'lganlar, ki uni orqali bizga o'sha hammasini aytib qo'yganlar. И o'sha bizni taklif qilganlar. Bizga ham nasib bo'ldi shu qatorlarga kirishimiz, kushilimizda masalan, shu sarmoyalar orqali shu loyihasini ko'paytirganlar, rivojlanganlar, tezlashtirganlar masalan-da. Поэтому marhamat, mana Anatoliy Yunitskiy tushuntirib beryapti, shu haqiqatan shu loyihaga ancha kelajagini bor, ancha izbotlarini bor. Crowdfunding orqali ancha ko'p insonlar butun dunyo bo'yicha bu loyihaga ishonib, уже o'zi sarmoya tiklanganlar, niyat bilan mana qiziqyaptilar, ancha ko'p odamlarga. Мы сейчас завершаем землетвод под скоростную, высокоскоростную дорогу, где длина должна быть порядка 20 километров, иначе на меньшей длине мы не можем развить скорость 500 км в час. А это уже американский конкурент Юницкого – гиперпетля, вакуум. Масалан, мана уша, буям уша видеода курсат яптылар, Америкада нема канака янгеликлар бор, капсула, трубопровод ичида юридигонлар. Мана 2017-йилдан бери машусини текширяпти, немадир қилиятдилар. Энди эътибор беринглар, ҳақиқатан мана шу қаторида Россияда, Белоруссияда, Америкада нима бўлиб кетяпти транспорт бўйича битта қаторида мана Skyway ҳақида гапиряпдилар. Худди шунака, ҳар хил выставкаларда, да, халқарода ўтган сафар сизга видео кўрсатганман, да? O'tgan safar sizga video ko'rsatganman Yaponiyadan, ular xabar ko'rsatganlar, xalqaro Germaniyadagi taqdimotida qanaqa o'sha transport loyihalarini bor dunyoda, shu jumladan ham Skyway ancha ko'p qiziqtirishni qildilar, chunki haqiqatan ancha ko'p odamlar shu narsalarga qiziqyaptilar. Birinchisini ko'rinishidan уже сразу, nima desam bo'ladi? Havas qilasiz, да? Вот, masalan, bilmayman, qanday qilib siz qilgansizlar, lekin men uni ko'rib, havas qildim, voy, necha chiroyli ekan, ichida ham minsa bo'lar ekan, да? Поэтому, masalan, ko'pchilik aytyaptilar, ayniqsa yangilardan, bu fantastikaga o'xshaydi, nahotki bu bo'ladigan narsa. Amayli taqdimotida ko'rsatsa, amayli televideniyada ko'rsatsa, nima qanaqa o'zgarishlar bor, boshqa mamlakatlarda ham bormiki, yo'qmiki? Bilasizlar, mana o'tgan yilda ekofestivalda, shu ham o'tgan vebinarda video ko'rsatganman, ekofestivalda o'tgan yilda 2000 ta passajirlar, 2000 ta insonlar shu transport sinab ko'rdilar, tan oldilar, ham chiroyli, ham qulay, ham yurishini tekis, ham tez, ham o'sha ko'rinsa ham o'sha havas qilasizlar-da, haqiqatan izbot oldilar-da, shu jumlada 2000 ta passajirlar, ularning ismlari o'sha
Erdadan daha devorda yozup kağıtta o tabliçkalar tabliçkalar buna yozup koyganlar. Boşudaki iş ongenlar ge daha onların nomaya darak tusturganlar. Hazır borsanız uşa 5 yıllık olma daraklarını başka daraklarını uşa usup ket yaptılar. Mesela Anvar akaniki, Rahmatullah akaniki isimlerini uşa erdi turuptu. Tarihte yan kop ketganlar. Çünkü hakikaten haligini uzbeklarını bor kuşu doymu şu makul keltiri yapma hadiseler kursam ishonaman deb insonlar aytyaptilar. Chunki haqiqatan ular ushlab tursa keyin ishonadi. Avvalo voya qanaqa bo'larmikin yo'qmikin da o'sha nima bo'larkan deb shubhalanyaptilar, ikkilanyaptilar. Xudo esa nima aytganlar? Ishonsang ko'rasan. Masalan, mana Anatoliy Yunitskiy ishondi, mana o'sha ko'rdi natijalarni. Anvar aka, Rahmatullo aka boshida ishonganlar mana shu natijalarni ko'rib turdilar-da, masalan. Поэтому haqiqatan agar siz ham kimdirga taklif qilsangiz, lekin o'zingiz hali ishonmasangiz, shunmasangiz, buni qiziqmasangiz, qanday qilib boshqalarga yetkazib berasiz? Shuning uchun mana agar bilasizlar, o'zingiz личный кабинетida yangiliklar degan narsa bor. O'sha kabinetingizga kirsangiz, qanaqa yangiliklar, qanaqa xabarlar, buni ham sizga o'zingiz tushuntirib berishi mumkin, agar hali o'zingiz tushunmaysizlar. Shuni bo'yicha ancha yangiliklarni ko'rsatyaptilar. Men esa sizga eng sveji, mana avgustniki 20-yilda nima qanaqa hisobot bo'ldi, sveji dalillar o'sha ko'rsatmoqchiman va uni haqida gaplashamiz. Savollar bo'lsa, marhamat chatda yozib qo'yinglar. Здравствуйте, с вами Михаил Кириченко. Вы смотрите краткий отчет о текущих событиях в разработке и внедрении прорывных транспортных технологий SkyWay. В этом выпуске. Как продвигается строительство второй линии? Новости инновационного центра SkyWay в Шардже. Болеем за наших! SkyWay в центре внимания на международном IT-соревновании. Работа на опережение. Подвижной состав сможет мгновенно локализовать пожары. Новоселы. Закрытое акционерное общество струнной технологии переехало в новое офисное здание. И наша традиционная рубрика – это день в истории SkyWay. А теперь обо всем по порядку. 46 фундаментов. Mana marhamat qarang. U aytib qo'yapti, mana shu yerda hozir 5 ta asosiy katta yangiliklarni bor. Shu jumladan mana sharj bilasiz, bu Dub Amerika Arabiy Emiratlarda, da o'sha Dubaydagi o'sha narsalarda sharj degan shtat bor. O'sha yerda уже официальный darajada ancha o'sha qurilganlar hamma sertifikatsiya, ayniqsa issiq havoda biziki SkyWay loyihasini foydalanishini sertifikatsiya o'tish uchun mana imkoniyat berdilar. Bilasizlar, o'tgan safar videoda ham ko'rsatganman, ataylab shunaqa issiq, даже 60 градус chidaydigonini haligini SkyWay Unibuslarni yangi model kiritilganlar, ancha sinab o'tib sertifikatlashish o'tib, marhamat o'sha Dubay mana sharjga jo'natilganlar Arabistonga-da i mana shu yerda sinab qurishini o'tyaptilar, sertifikatsiya o'tkazyaptilar. 46 ta уже beton narsalarini уже ko'rilganlar bo'lsa, mana yaqindagi sveji danlarda o'sha ko'rsatyaptilar sizga. 46 фундаментов дополнительных промежуточных опор забетонированы в инновационном центре SkyWay в Шардже. Заканчивается монтаж металлоконструкции промежуточных опор второй линии. В гостевом доме практически завершена внутренняя отделка и близки к завершению пусконаладочной работы инженерных. Я на битонарсада. Белесызлар, масала Марина Горка, да, Белоруссия, да, бешта олтта линиялар бор, уша бойча, бізны транспорт лоухасыны сенап курияклар сертификация от яптылар, да, уже хамасыны сертификат утолгянлар, хатто яқында мана Евросоюз бойча, буны хакыдыям козыр яқында айт койады, машу журналистаны, да, Михаил Кириченк, ушасыны айт койады, что хакикаттан хатто евростандартлар бойча, bizni transportimiz javob beryapti, tan olyaptilar, izbotlanyaptilar, alohida maxsus raqam ham o'sha hozir ko'rsatadi, bo'lyaptilar. Qolganini ikkita liniyada mana sharjda sertifikatsiya o'tishi uchun, tekshirishi uchun tez yuradigan poyezdlarni haligini Unibuzda, o'shasini Unic
как вот ту, как ты решил учун, а ты знаешь, что решил учун, ты зрока малья ош решил учун, он вешенчий этап, кет ты зроку решил учун, да, билеса злар, я мы он вешен этап, машу лоюха буича клоген лар, да, шаржа. Хоп, уша сыны буича, а, как это, он вешен этап лартугат кенданкиин, уже дуньоге буйлап, махали лоюхаларны бошланады. Билесизлар, Узбекистонда хам, шу лоха буйича заявка берилганлар, хама хужжатларни йойга киргизтиряптилар, узимизда алохида монополияда хужжат ўтилганлар, Анвар ака буни буйича асосий масъулиятли инсон ҳисобланади, поэтому марҳамат, ҳақиқатан шу лоҳихага анча катта келажагини борда, бу сал кечроқ сизга стартап ҳақида видео ҳам кўрсатаман, ким бизнес билан қизиқади, Билядылар, стартап бу янги лойха. Мана бізді скайвеймыз, уже стартаптан, янги лойхадан, каторадан, уже ривожланады гон, анча машхур боп кетады гон лойхага, уже компанияга, уже утып кетиятлар. Нема учун? Чунки хакикаттан, бошадан, качон инди ривожланганлар, шубха мубха бульса буляркен. Lekin hozir esa shuncha narsalar bo'lyaptimi dunyoda bo'ylab, uje shubhalanishga foydasi nima? Chunki ishonmagan odamlarga ishontirman. O'zingiz ishonsangiz, atrofdagi ancha insonlarga buni haqida xabar yetkazib bersangiz, ham savob ish qilasiz, ham ancha o'zingizni komandangizga insonlarni ko'paytirasiz, ham ular sizga ertaga indinga minnatdorchilik keltiradi, shu haqiqatan ham ular uchun shu narsa xabar yetkazib berdingizlar. Bilasizlar-da, musulmonlarda yana bitta maqol bor. Yaxshilikni bilsangiz, boshqalarga yetkazib bera olmasangiz, ayta olmasangiz, sirini bo'lib ketib ushlab turib, bu gunohga teng-teng, gunohga barabar hisoblanadi. Chunki haqiqatda o'zingiz yaxshilik bildingiz, boshqalarga aytmadingiz. Demak, qizg'andingiz, да, o'sha ochiq bo'lmadingiz, o'zingiz ochiq bo'lmasangiz, mana marhamat boshqa tarafdan sizga ham to'siqlar bo'lib ketishi mumkin. Shuning uchun bu narsalarni yaxshiligini bildingiz, ishondingiz, azob bo'lib qoldingiz, o'zgina pul tikladingizmi, ko'p pul tikladingizmi, masalan, bor insonlar kim bunga katta sarmoya qildilar-da, chunki haqiqatda shu loyihaga ishonadi va imkoniyatini bor. Бор инсонлар, кимда озгина имконият бор. Масалан, че коп ёшлар, мана 250 долларли уша рассрочкасыны олганлар холос. Аммо, шу нарсаларны оркали, узлары учун, ота-аналары учун, келажагдаги фарзанлары учун, анча катта иш кып колдилар. Чунки, хакикаттан, бізі лойхамызда факат машу транспорт юрдугонлар гап емас, Анча эко уйлары бойча ям патентлары бор. А якында мана бошка видеода ям курсатканлар электромобиль ям, но дрон инсонлары чун ям буны бор. Дрон, эн катта дуньодаги дрон, эн катта огур кутрудугу нарсаларны дрон бор. Кандай кылып, меваларны кышпайта ям, ер тепадан озгена масафы булан уст. Устрашены, ты слышишь, трыш, устрашены, мой халариан бор. Мы знаем, Анатолий Юницкий, анча гениальный инсон бубкетып, он га дерли юстадан ортык нарсаларны боруша нарсаларге, да? Мана машинада хозыр саволыны бор, мен хам бірікта, хам касларге тавсия кылдым, койып кульсак чи деп, ишонмадылар, қандай ишонтырышы білмай қоламан. Шу саволыңыз үчін сізге рахмат, Бекзот акам. Айнан машу қандай қылып, ишонтырыш гапмас. Біз хеч кімді ишонтырмаймыз, нема үчін? Біріншісіні, агар оларны ишонтырыш керек деп айтыясыз, дема хали узыңыз етерлі дәрежегеча ишонмаяпсыз. Шыны үчін қандай қылып бошкаларны ишонтыраман деп айтыясыз. Чүнкі ичіңізді халиян қанақадыр шубха көп кеткен, тұғыры иш қылды мекен, мана узым пулым тұғыры жойге келтірді мекен. Дейлік әртеген денге сіз аптек өчсаңыз, магазин өчсаңыз, 1000 доллар тіклаш керек боп қолады. Аққа-баққа ю көп кетшіні, қамыда я 1000 доллар тіклашке кетаркен масалан. Шул ойқаге менімче онша көп пул одамлар келтірмай аплар, оп келтірмай аплар, боркен көп қыл аплар. Лекен көпчілік
ортача, а огромедыгон пулины тиклайдылар, масалан. Поэтому, масалан, агар дейлюк, битта арак $100 турса, борин сонлар ким битта аракеге $100 тиклан ятты. Битта гелем $100 турса, улар да уйда уже 15-та гелемлар чанг олып йоткет яттылар, леки улар учун барбир яна гелем олса буларкен, келеджакта ян немадыр кеппоталарды дейб, шунарсаларге $100 ям тикланады. Туйларге, муйларге билесызлар, 200-300 доллар ямуша маз. 2000, 3000, 10000 доллар ям тиклайдылар. Якында таниш одамларге ямушу туйларге таклиф кылып, уларны ям курсан кылайлык, узымызны яш тараптан курсатайлык дейб, тантанаге шу пуйларны ажыратып куяплар. Лекен качан сіз оларге бизнес лоухасыны таклиф кылыяпсыз, $25 ям одамларге тиклаш кыйын болады. Дейлік $5 мы, $5000 доллар мы бурса ям, одамлар барыбыр, айныкса Узбекистонда, бизнес лоухаге шубхаланады. Узыңыз білесізлер, агар махалада кимдір бұрта магазин ма, янгі уй бизнес учун, ижара учун немадыр куроген болса, анча коп махале азоларны шубхалан яптылар. Айтятылып, бұлар мы кейін, ким катнашады, ким борады, нема кереги бор деп, худашнака бошыда интернет кафе пайдо болгенларда, сотовый телефон пайдо болгенларда. Масалан, мен ёшлигимда курия исла япман, ката такой трубкалар иди сотовый телефон учун, $2000 турган иди. Нема кереги бор иди, он ама айтканлар, атрофдаги инсонларым ама айтканлар, уша уйымызда телефон бор бу? Хозыр эсе нема болуяптылар. Хатта кичкене боларда сотовый телефонлар бор. Доймо адамлар шубхаландыгон инсонлар болады, кызыкувчанлар ям инсонлар болады. Нема кереги бор башкаларны ким ишонмайды, ишонтырыш, бунга вакт утказыш, хоп, узыңызге йок айтыңыз. Мен сізге айтып койдымы, эртеге эндинге бой буп кетсам, ишонган танышларым билан бирге Малибу билан юрып, Дубайга дам алышка кетип туруп, сіз ки вай менге айтмадыңыз деп, деймайсыз, чунки мен сізге айтып койдым. Хохласаңыз, ишона берейін, мен билан бирге шул уйхага кушылын. Хохламасаңыз, юра берейін, хечкимді мачбурламайды. Инди, битта нарса. Қандай қылып ишонтырасыз дегеніңіз, қандай қылып еткізіп бересіз, одамлар сізге ишонышы үчін, шул ойхаге күшілуші үчін, бұны бойынша, қар сешамба, Анвар әке, суат саққызда, біздегі вақтларымызда, шу жойда, шу сылқы бойынша вебинар өткізді. Масалан, мен сізге Skyway технология бойынша вебинар өткізіпмін. Қанақа яңгеліклары бор. Мана худды сіз бошыдан агар ишонмадыңыз, йоки сізні танышлар ишонмагансыз, шу вебинарге чакырсаңыз боларкен, нема болыпты. Skyway узы нема. Skyway дүнио бойлап немага бірді оның хақыда. Қанақа лойхалары бор. Немаге айнан шу лойхаге пулыны тиклашны арзы иди. Немаге шу лойхаге 200-тада мамлакатларда бірнеча минглап-минглап инсонлар ишонадылар, пультиклаяклар. Шу бойынша мана вебинар саат 10-да мен өткізіпмін. Шу саволларга мана өзіңізні ям танышларына оларга шу ссылка жонатсаңыз боларкен. Мархамат, дусларым, ишонмасаңыз шу вебинарда катнашин, көріп турин. Надеждаги Анвар акеге савол беріп турин. Нема дейділар кен масаланда. Поэтому шу ишонмайдыгон инсонларга шу вебинарге таклиф кылышыңыз мүмкін бұл біріншісіні. Икіншісіні, узыңыз личный кабинетіңіз бор. Шу нарсаларге агар сармайы кылдыңыз, акцияларны, доляларны олдыңыз. Демак, личный кабинетіңізге кіріші импонентіні бор. Ушарге кірсаңыз, Skyway хақыда бір қанча хабарлары бор. Сылкалар, реферал сылкалар дегеніні нарса бор. Шу реферал сылкаларны уларге жонатсаңыз, йоки бірге отырганда, мана кәсіпдошлар деп айтыпсыз, демак, талафуз пайта, йоки бірге бетке чықыдыгын пайта, қаны мана сізге расы, мана сізге бұны избот, мана анча көп одамдар бұнге қызық яқтылар да, күніге 5000 сом, 10000 сом оқ қойсаңыз, 10 күнде уже 50000 сом, бір ойда уже 150000 сом, нарге ойге яна харакат қылсаңыз, қолас 2-3 ой ішіда, атыге 5000 сом экономия күн көп кегеніңізді, да, күні да ажыратып көйгеніңізді, уже сізге имкон боларды шул ойхаге азо боп кетіш, берді, қамыда $50 болса, мана мархамат, шунча көп пулям тиклаш керек емес, халеген аптек бочылыш, бизнес бошланышы үчін, хатту машина аренда
елышу учу. Бердыш шунака пульям шартмаз. И шуныш учу, бить так адам кылса, узы личный кабинет пайду бульса, бунге кызыкады. Во бирэнчи нарса. И кинчи нарса. Айнан кимда пуль ёк бульса, лики оларда танишлары бор ким, хакикатан хабардор, акциялар хакыда, инвестициялар хакыда. Уларге буны етказы берса, улар кызыкы бульса, узаны учун, узаны номыя, узаны эплауладыгон мигдоры буйча акцияларны олса, доляларны олса, как азобу китса. Сызге, таклиф кылган инсонларге 15% компаниядан бонуслар келаркен. Дейлік олар 100 долларли рассрочка оп кеткенлар, мана мархамат сызге бүгін совгаге 15 доллар келді. Хатто сыз даже хали азо бүліп, леки хали узы учун акцияламаныңыз дейлік пул йок. Эртеге ушанарге ойда шу бой танишларыңыз давамысны рассрочка 100 доллар кылытыку 1000 долларли, джамы 10 ой давамыда 100 доллар, 100 доллар. Яна 15 доллар чүштімі? 15 доллар плюс 15 доллар қанча бөлейапты? 30 доллар бөлейапты. Мархамат, 30 доллар білан, 25 долларлы рассрочка ұзы номыға ұшта болар мүке? Күн давамында ұзыңызының кіпулек қоясыз. Тәклеф қылген инсонларда мана бонуслар компанияда оласыз. Узыңызге қоттыржам 250 долларлы рассрочкаға 5000 та акцияға доляға имкон оласыз. Уша 5000 та акциясыны номинальный нарх 1 доллар бұлса, атыге 250 доллар топылға 5000 долларға уже, как это, захира бұп қолды, да? Ертеге ендеген качон ипо очылады, мархамат, оны сотылышыға. Йоки ундан дивидендлар олышыға такы-такы ипо очылмаса, дивидендлар берешіге емпонуны бор. Мархамат, шуюлар очылады, эртагенденге кем 250 доллар қызғанды, уша 5000 доллар олмайдылар. Енді агар олар қызғансайам, йоки емпонят йок бұлса, мархамат, танишларды таклиф қылса, оларға еткізі берсон. Узы азо болып регистрация ұтып, сізі тагеда регистрация қылышы үчін ұстозлардан сұрайсыз. Қанака реферал сылқы бор, қандай қылып инсонларыны ұзым тагеда еса боларкен деп сұрайсыз. Усызге джонатады уша сылқысыны, имашу сылқысыны танишларға джонатасыз, видеоларыны джонатасыз. Мархамат көрейінлер, қызық япсыз мы, қызық ма япсыз мы? Фікіріңіз білдерейінлер, қызық саңыз қандай қылып азо болышыны мүмкін, шынтыр бір аман деп, өзіңіз әпла олмасаңыз шынтыр біріш. Мана мархамат Анваракаға суат саққызда вебинарға оп келтірі, чатымызге күшіні, йоке мана мархамат әрталардаге суат ұнда сешамбада қатнашын. Тем болу шулу оқаға анча импонятларыны бізге Анатолий Юницкий, Машур, Алексей Суходуев, анча импонятлар ясаты бергенлар, бізне командамызны... Во внутреннем дворике высажены растения и газонная трава. На обеих анкерных опорах первой линии продолжается внутренняя отделка и пусконаладочные работы. Компания FAST осуществляет прокладку наружных инженерных систем. Забетонированы плиты покрытия насосной станции пожаротушения. Продолжается отделка трансформаторной подстанции. Полного соответствия европейскому стандарту EN45545 добились специалисты конструкторского бюро электрооборудования. Этот стандарт позволяет управлять рисками, связанными с пожарами, которые могут возникнуть вследствие воспламенения некрасивых. Мана хозырдеге олдынгысының курсатылген ракам, бұл хакеката олдынгысызге айткаман, евростандарт бұйча хамысыны сертификат танылыш изботлаш ұтып кеткенлар, ва шу ракамыны еге бұлдылар. Демак, бұл хамысыны, как это, елғы-елғын хавсызлиги тарафтан, тан олдылар, что бұл хавсыз нарса. Хеч қандай емон нарсаларыны бұмайдылар. Иными словами, ввиду того, что экстренная эвакуация из подвижного состава второго уровня для пассажира достаточно проблематична, само оснащение транспортного средства должно целиком... Вот, бұлар айтылар, хакикаттан, агар мантықавия мойлап тұрсаңыз, хакикаттан 7 метр баландлигидан, қандай қылып, агар бір орты портласа, анимадыр боп кетса деп, қандай қылып чып кетады 7 метрдан баландлигидан. Бұл хакикаттан түшіш қиын болады, шуни үчін
қандай қылып максимал дәрежегеча шул оқысыны қапсыз бүлішіні үчін портламазлігіні үчін қанака кафалат бүліші мүмкін деп бізні олимларымыз бұл нәрсаларға қатта ахамият беріп кетіп қамысыны қылып да шәкілләндіріп мана мархамат халигіні 45-45 ракамыны ұша сертификатыны олып келділер. Хакикатын евростандартлар бойынша біздің лойхамыз, біздің транспортларымыз қауіпсіз, портламайдыған тараптан, мана пожарная безопасность деген ана шу тараптан, изботланғанлар хакикаттан қауіпсіз бұл тараптан. Само оснащение транспортного средства должно целиком соответствовать качественным требованиям, предъявляемым ей мировым рынком. И Skyway теперь полностью соответствует этим требованиям. Об этом подробнее расскажет инженер-конструктор КБ электрооборудования ЗАО «Струнные технологии» Сергей Кулапин. За последнее время нашим конструкторским бюро электрооборудования был совершен обширный... Қандай қылып машу хакикаттан қапсызлығыны дейді, машу инсон айтып қояды, бұны сізге просто мана хакикаттан изготлан япты, поэтому біз сал сразу уша наргистеге өзген өтіп кетамыз, да? Данные элементы должны быть максимального качества, иметь все сертификаты качества. Шунча Копинсонлар. Мана шунча көп инсонлар, мана Skyway хакыда мана официальный сайт, машу видеоны тұрды бонаны, халигені Skyway чатымыз бор, ку Skyway, Skyworld Community, да, ушасаны чатымызды, видеоларыны YouTube-тан официальный сайтлардан, анваракя дойму куяптыныр, сіз кірсаңыз, ушарге подписаться деп кнопкасыны боссаңыз, курып кірсаңыз, более 60% зрителей наших видео смотрят их без подписки на наш официальный канал YouTube. Это более 42 тысяч человек в месяц. Согласитесь, никуда не годится. Если под этим выпуском кнопка «Подписаться» у вас горит красным цветом, немедленно исправьте проблемы и будьте первыми, кто узнает новости о разработке и внедрении прорывной транспортных технологий Skyway. Все подразделения закрытого акционерного общества «Струнные технологии» наконец-то переехали в новое офисное здание по адресу город Минск, улица Железнодорожная, дом 33. 8 этажей просто. Если под этим выпуском кнопка «Подписаться» у вас горит красным цветом, немедленно исправьте проблемы и будьте первыми, кто узнает новости о разработке и внедрении прорывной транспортной технологии Skyway. Все подразделения закрытого акционерного общества «Струнные технологии» наконец-то переехали в новое офисное здание по адресу город Минск, улица Железнодорожная, дом 33. 8 этажей просто. Дом 33. Мана у сізге көрсетті, что уже илгаря гарбилсаңыз, сөткен вебинардан көрсеткенмін, тор қабатлы алоқыдегі бино бор еді. Бізні Skyway-да, как олимлар үчін, как ішчілар үчін, да, шо, кім шуғылан япты, шу лоқа бойыча. Лекен уже тор қабатлы биносыға сығмай аптылар, чонки хакикаттан дүниеге бойылап, бұ қатта хачмыға уже өтіп кет япты, хакикаттан анчалы ойқалар ревожлен яптылар, уже 15-ші етап кетіп келгенде, хатто режалаштыруған ішлардан ташқары анча көп күшімча ойқаларыны шу бұл яптылар, бітта икта, масалан, транспортлар, юнибус, юникар урнада, уже 16-та модель чыққанлар, шуни үчін анча көп одамлар шу ішке кіріяптылар, күшіліяптылар, и уже шунча көп азо болғанын үчі, олар даже мана яңгі биноға өтіп кеттілар, 8 қаватлы биноларыны қоттыржан, ұзыны ішіні, давым қылышыны үчін, да? Ола, босамай аптық нөкістіні. Бір секунд. Была представлена собственная разработка, сервис для руководителей, систематизирующий всю информацию по жизненному пути сотрудника компании.
Закрытое акционерное общество «Струнные технологии» участвует в этом конкурсе впервые, однако, по признанию руководителя отдела 1С систем, несмотря на то, что конкуренты в этом... Ана якын да уша бирсе проект года дегенене йыл лойхасына бирсе программа буйча халкаро лойхада бизнес кайвайымыз катнашканлар Газпром ва Почта России битта которыда бизнес компаниямыз ям катнашкан ва узыге ишонып катнашканлар голосование бу бунга ям узыңыз овозыңыз биришиңиз мүмкин сайтымызга кирип Напомню, ранее благодаря этому передовому программному обеспечению Skyway удалось целиком перейти на систему электронного документа оборота, избавившись от уничтожающих природу. Ага, ондан ташкары инде машу янги программа кратогенаны шу ду халигины йыл лойхасыны тантанада катнаш халкаро тантанада катнашканыны проектыны туфайли улар узлары үчүн я мана фойдаланды шу нарсаларыны ва хамма хужатлар хозир Когозда эмас, нема кереги бор, шунча көп дарахтларны бузуш, да, билесизлер, хар битте инсон шунча көп козларны ишлатса, дүнйөбүздө, сайорубузда дарахтлар ям көп кетмейдилер. Шуни үчүн Skyway ям шу которыда ям бумажный, как когозли кужатларны бөлүшү урнуда шу программа лоюханы оркали тфайли хамысыны электронный форматка өтүп кеттилер. Skyway удалось целиком перейти на систему электронного документа оборота, избавившись от уничтожающих природу традиционных стопок мертвых деревьев в каждом кабинете. Голосование продлится до 31 августа, ну а призеры форума станут известны не раньше сентября 2020 года. Успейте поддержать наших конкурсантов. Ссылка на страницу для голосования в описании. Она унтук из ел олден, май июль да икми бренчи елда. Машу лоюхасыны иң биринчисине текшириш усуллары синап көргөндө. Уны огырлыгыны 500 килограмм иди. Энди хозир хакыйкаттан бошидан сизге айтып койдумку, мана насып болду. Энди вакытлар келгенде, интернет пайда болгонда, яңгы заманавий технология болгонда, шу жиһозларны яңгылаштыргандан кийин бу нерсаларны уже анча тезлаштырыпты, осонлаштырыпты ва шуну оркалы биздин лоюхабыз Тестовый фрагмент струны весил более 500 килограммов и имел длину 4 метра. Испытания длились более 2 месяцев и окончились неожиданным, даже для самих инженеров, результатом. Эксперимент показал, что струнный транспорт Юницкого оказался в 6 раз крепче и долговечнее даже самых оптимистичных теоретических подсчетов. Следите за обновлением. Да, качан олар биринчисини машу эксперимент текшириш кылганлар, каны кандай буларкен, 4 метрли, мана 5 килограммли шу нарсаларны атыги шу озгини бульсая, уни билан текшириш кылдылар ва оша текшириш натижаларны, синов ишларны натижаларны, олимларны хакакатан хайрон кылдылар. Улар күтүдөгөндөн көрө 6-тадан барабар купрок, яхшырок нәтиҗәләр избот бердиләр. Демәк, хакыйкаттан буны курылыш арзы иде дип карар кылып, мана секен-секен бу дөньяга еткәзеп турып, мана уже үзеңиз күрдеңизләр, кананка бу уже ревожланган. Следите за обновлениями официальных сайтов Skyway. Подписывайтесь на наш канал YouTube, поддерживайте наш проект, и ваша жизнь сложится удачнее даже самых оптимистичных теоретических подсчетов. Строй Skyway. Спасай планету. Хакыйкатта мана строй Skyway, спасай планету. Бу бизнин широмиз, шиоримиз билесиз да, Skyway'ни кури, бизнин сайёрамизни куткари. Да, келажак яшайдылар. Анвар ака, бирор нерсе айтмокчи эдиңизми? Чатта, если что, язык куи. Дорогу транс нету. Если дорога бульса, шули айту. Да, и дорогу транс нету. А? Чего новый транс? Да, и дорогу транс нету. Да, и дорогу транс нету. О! Шу, нарсала.
хабарны шум, янги хабарларыны хурсанман. Транснетке ям ю очтылар, имкон бердылар. Шу хабар хакыда хозыр айтасызмы, йоки саат саккызда хамалар келсун, курсун, катнаштун, хабар бирасызмы? Анвар ака, кызыктырдыңыз. Шу нарсаларга йол ачылышыга хакыкатта Өзбекстанда буям лойха ревожланса. Курулса вообще маза булады. Ха, албатта харакатта бар. Анвар ака, хозыр айтасызмы, йоки кейінгі сұхбаттарымызда мүкәммал ақпаратты береміз. Кейінгі сұхбаттарымызда хабар береміз. Кейінгі сұхбаттарымыз сейшанба, наргиз сейшанба. Да, наргиз сейшанба мүмкін. Хорошо, как раз хамысы тәргерлік ұнс. О, хұрсан тұлды. О, хайят, құдайге шүкіп. Холас. Мен озгина қолы яқынлашамыз, яны биттесіні сізге видео көрсетмоқ жедім. Стартаптан ИПО хақыда, ИПО-ге етік борганда, қанака талабларыны бор, и мана қанака Skyway үші юлыны өтіп кетті. Мана 10 минутлі видео, мен сізге 5 минут қолыз көрсетмоқ жеман. Шуни үчін ілтімос кетмай көйеринлер, ұрганып түрінлер. Бұ бизнес, как это, бизнес хақыдаға. Поэтому меніңше сізге қызықарлы болады, да? А машул яңгелікіні бойынша Наргиз сейшанба хабар береді. Так что албатта қатнашыңыздар, яңгеларыны таклиф қылыңыздар. Все собственники долей Skyway ждут выхода компании на IPO. Сегодня мы расскажем о том, каких успехов достиг проект за последние годы и как будет происходить его подготовка к первичному публичному предложению. В 2014 году Skyway был стартапом, который использовал... Эти бурберинлар, мана узбек флагымыз, мана Рахматтулай ка, юрып тышкили, да, мана Анвар ака. Менінше йоги Бахтиюр, йоги Алишер ака бирді, мана хакикаттан. 2014-й, бу экофестивальдан, да, уша расымыны 2019 өткен йолдаги шкили, да? Мана олар хозыр машу видеода нема хакыда айтияптылар, что хакикаттан бір неча минглар, инсонлар, Skyway азоларыны, ва Skyway доляларыны, эгеларыны качон-качон ипо булады, качон-качон бұны бір жеде қатнашта буларкен, соцса буларкен деп хаватырланады. Шу саволлар бойынша мана машу видеода кыскача маалымат бермокчылар. Өз асылда неме дегенин биржеге чыгыш, кандай кылып шу акцияларын сатып алса буларкен деп айтып коюш, да? Поэтому шу нарсаларны мана шу видеода мана сизге көрсөтмөкчү. Использовал краудфандинг или народное финансирование для привлечения средств в проект. У термина «стартап» много определений, но для понимания сути остановимся на самом простом. Стартап – это инновационный проект или компания на ранней стадии развития, который отличается наличием уникальной идеи или технологии, которые могут выстрелить. Инвестиции в стартапы... У нас сізге көрсетілді, шынтырберетілді, что стартап, нема дегенін, старт, узы аслада инглисча бошланыш, да, стартап бу янги лойхаларны, янги компанияларны, янги бизнесларыны, уникал технология была, бошкаларга окшамайдыгонда, и шу лойха была, шу таклифы была, синап курьяклар бошлан яптылар, бүліші мүмкін, амалға ұшырышы мүмкін, амалға ұшырмасы гені мүмкін. Чүнкі бұл хақиқаттан тавакалчылік қатта. Шу стартаплардан, компаниялардан, ұнтадан бітті іктас ревожлан япты қолос. Узасылыда 2-3 фойс бір неча ел ічіда амалға ұшыр япты ба ревожлан япты. Шу қаторыдан бошы да 2014-15-16 елларда бізні компаниямыз Skyway лойхамыз стартап которыда еді. Амо хозыреса шу стартап которыдан чүпкет япты. Чөнке хакі картан амалге ошырганыны избот бердылар. Анча көп одамлар бүнге тан олдылар. Бұны көрсет япты, шынтыр бер япты. Инвестиции в стартапы через краудфандинговые платформы проще, чем инвестиции на бирже. Чаще всего для входа вам требуется только пройти процесс регистрации и верификации на платформе. У инвестирования в стартапы есть ряд недостатков. Главный из них – риск потери денег. Согласно статистике, успешными становится 10% стартапов. Некоторые называют цифру 3%. Многие проекты закрываются по причине недофинансирования.
На стадии стартапа компания Skyway предоставила инвесторам план, в котором подробно описывались 15 этапов развития проекта, сколько инвестиций нужно привлечь и какие работы выполнить на каждом этапе. Сегодня, находясь на 13-м этапе развития, остается только удивляться тому, как основатель компании Skyway Анатолий Эдуардович Юницкий смог сделать за меньшие деньги намного больше, чем планировалось. Haqiqatan ko'pchilik insonlar dunyoda bo'ylab hayron bo'lib ketyaptilar. Shuncha kam pul bilan Anatoliy Yunitskiy shuncha ko'p ishlarni amalga oshirishiga, hatto rejalashtirilgan ishlardan tashqari amalga oshirishiga eplay olyaptilar va mana shu startaplardan qatoridan chiqib ketib, уже haqiqiy как ishonchli kompaniyaga o'tib ketib, osha qadamlarni bosyaptilar-da, dunyoda uni haqida уже ancha ko'p odamlar bilib turyapti. Начав вывод проекта на рынок в 2014 году и имея на тот момент только технологию, спустя всего 5 лет в 2019 году компания уже имеет собственное 4-этажное офисное здание, собственное производство с несколькими заводскими цехами, оснащенные самым современным оборудованием и станочным парком. Штат из более 600 инженеров, 36 гектаров земли под Минском, 5 тестовых участков, общая длина 4 километра, и в настоящее время заканчивается строительство 6-го участка. Спроектировано и изготовлено 6 принципиально разных моделей рельсовых электромобилей. Создан самый крупный в мире дрон, грузоподъемность 1500 кг, скорость которого 170 км в час, дальность полета до 500 км. Создан социальный электромобиль для инвалидов-колясочников. Премьера состоялась на ВДНХ в Москве 12 сентября 2018 года на выставке «Инва-Экспо». Налажено собственное производство модельного ряда мотор-колес. Разработана интеллектуальная система безопасности и управления подвижным составом. Создана струнная интеллектуальная система охраны периметра. Сертифицировано 4 типа подвижного состава. Спроектирован и построен пешеходный струнный мост. Спроектирован и изготовлен уникальный 6-местный высокий. Qo'yaptilar, lekin haqiqatan e'tibor bersangiz, mana katta dron, eng dunyoda katta dronini 1500 kg ko'targanini, 170 km soatiga tezligini rivojlanganini, undan tashqari 16 xil model Unibus, Unicar, osha xolas transportini modelini yasatib qo'yganlarda 600 ta injenerlar shu loyiha ustida ishlayaptilar. 600 ta injener, bitta ikkita injener emas, 600 ta injener инженерлар ушаны шуғыланыяптылар. Хамана тез юридигонаны транспортыны 500 километр ревожлантырганыны Инна Транс 2018 йылда сентябрда машу курсатканларда уша тақдымотыда уша Германияда. Шуни учун хамана 6 джойларли эгаланганлар. Билясызлар мана шаржда уже янги модельям кушылганлар. VIP ичидегиям кылынганлар. Аталып ана шайхлар үчүн, ошо жердин бой инсанлар үчүн, ошо хамалар үчүн шунака нерселерни ям имконият бор, лекин хакыйкаттан анча лоюхаларны уже амалга ашырдылар. Атыги 5 жыл болуп калды, лекин 5 жыл ичинде шу нерселерге эге болуп кеткендер. Марина Горкада 6 трассаларны сынап көрүш үчүн курулганлар. Шу нерселерге эге болуш, ривожланыш анча кучковатлар, вахтларны, пулларны керек. Лекин хакыйкаттан краудфандинг туфайли, бизнес сизларны ишончимиз туфайли машу лоюхамызны хаётыга амалга ашырыяптылар. Көпрөк адамдар кушулса, тизирок уша кушулады, да? Спроектирован и изготовлен уникальный 6-местный высокоскоростной 500 км в час Юнибус, премьера которого состоялась 18 сентября на выставке «Иннотранс 2018» в Берлине. Ведется строительство демонстрационного участка в Объединенных Арабских Эмиратах. Шаржларда ям курулышыны бошландылар. Билесезлар, шарды худжатлар утып кеттілар. Уже бірінчі лойха, как это, махали лойхасыны. Уже шахарлар ичида бұны курулышыны. Ва ондан ташкары, шахардан ташкары сертификация утылышыны учун. Шу ишлары ям оли горулыты. В Арабских Эмиратах, в штате Шарджа, для сертификации технологии в тропическом исполнении. Половина перечисленных объектов не были изначально заложены в плане развития, но все равно...
шунча лохаларны хозыр 15-та нарсалардан айтып койганлардан ярым тасыны бошыдеги 2014-чы елда качон олар гоя таклиф койганлар, бу гоханы таклиф койганлар ярым тасыны йогы душа нарсалардан. Лекин мана амалге мошыр яптыку. Инды, конечно, хакикаттан шунча катта хажимлары, шунча коп лохаларны бір денеге амалге ошырышы учун, шунча дарджада ревожланы тырышы учун вахтлары кетаркен. Шуни учун агар 15-чы этапта 2019-чы елгача тугаталады деп, бір елге сорулдымы, ик елге сорулдымы, лекин хакикаттан шу лохаге амалге ошырышыге, ишанышыге мана арзы дегонымы изботол ярсызлар. Да, билмайман канака сизлер, лекин хакикаттан мен шу лойхага, шу компанияга, шу нарсаларга азо бўлиб кетишини жуда хурсандман. Яхши ният билан, умид билан, ишонч билан қараяпман. Ишонаман, шунинг учун мана сизга шу тақдимотларни ўтказиб беряпман. Но сегодня можно утверждать, что проект Skyway вошел в небольшой процент состоявшихся стартапов. Однако начальный этап развития проекта завершится вместе с 15-м этапом, когда холдинг Skyway выйдет на прибыль и самофинансирование без привлечения акционерного капитала. После завершения 15-го этапа холдинг Skyway будет получать прибыль за счет поступления заказов на адресные, девелоперские и инфраструктурные проекты в разных странах. Бешенчий этап тугаткандан кейін, мана хакикаттан машу уже стартаптан анық чып кетады ва узыны лоухасыны ревожландырышыны, яңге қадамлар босады, шу ревожланыш асосан харқыл мамлакатларда курулышы лоуха бойча уша этапларга утып кетады уша қадамларга. Енді 15-чі этап тугаткандан кейін, качан уже акционерлар орқали емас, foydalanishidan paydo bo'lganlar, kelganlar, qaytganlar pullarini orqali o'zini ta'minlanadi-da. Mana shu 15-etap shu narsalar shu sharoit bilan tugaydi va marhamat, o'zingiz bilasizlar, qachon uje qurilish boshlansa bizga dividendlar berish boshlanadi. Hatto hali IPO-ga chiqib ketolmasa ham sizga уже dividendlar berishi mumkin bo'ladi 15-chi etap tugatgandan keyin va har xil mamlakatlarda loyiha, как mahalliy loyihalarda qurilish boshlangandan foydalangandan keyin dividendlar hisoblab beriladi, да? Именно в этот момент начнется бизнес. При этом не стоит забывать о высокой конкуренции на транспортном рынке. Компания должна показать и доказать, что, несмотря на то, что она совсем молодая, пришла она на мировой транспортный рынок надолго. Проект Skyway выйдет на развитый рынок, имея сотни предзаказов. Однако предстоит огромная работа по организации строительства, подбору кадров, заключению договоров с подрядчиками, контролю качества и тысячам других вопросов большого бизнеса. В это время компания Skyway не сможет выйти на IPO, потому что это шаг для зрелой компании, а не для компании, которая только вошла в бизнес. Давайте поговорим немного о самом IPO. Почему оно является таким желанным для инвесторов? IPO — это сокращение, образованное из начальных букв. Демак, уша ипога чыкшы учун хакикаттан компания ревожланган болушу керек. Дейлік, мана Узбекистонда кварц деген нарса бор. 2018-чы елда Узбекистонда биринчи компания болды. Ким IPO кылды, да, уша IPO билан. Уша IPO-ге чыкшы учун 10 елдан олдын узыны фаулетыны, кварц компаниясыны, заводыны бошлаганлар, да. Ва уша узыны, ана нима деген IPO, Initial Public Offering дегенны, да, биринчисы, жамиятыга таклиф кылышы дегенны. Икенчисыны ян болешы мүмкін, уже качон инсонлар бұны олдылар, инде олар бұны сот яптылар, хархыл нархлар бұнан биржа оркали, брокерлар оркали, да, масала. Шыны үчін копчілік инсонлар качан акция хакыда гапырады, айнан шуны қызык яптылар, качон сотылышы мүмкін, качон сотылышы мүмкін, да, тем более білесізлер, біздеки акциямызны номинал нархына 1 доллар турады, конечно, 100 тэм олсаңыз, 100 доллар олсаңыз, зор боларкен, да, масала, атыги уша 1 доллардан олсаңыз. Лекин, хакикаттан, IPO-ге чыкшы үчін бір қанча шартлары бор, бір қанча вақтларыны кетады, аммо
Ушаны IPO-ге чыкыштан алдым, башына сізге айтканмын, дивидендлар барыбір берілады. Так что хотыржан болыңлар, сабыр болыңлар, білесізлер, Уоррен Баффет миллиардер, да акциялар бойынша миллиардер болды. У дойма айтыпты, он асоси шоры акцияларға, акциялар білан сабыр тоқаты керек. Мана узбеклар дейлі боғыны ұстырады, да, нокыны ұстырады. Нок ұстырышы үчін, нок боғы күрішу үчін, кәмінде 8-10 ел кетаркен хосыл күрішу үчін. Узбекларға шу үчін сабыр тоқат етерлі. Дихконларға мана күріп тұрсаңыз, куйоштамы, соғуктамы, исықтамы, ұзыны боғыда ішлайдылар, ұрғыны сепіп, хосылыны бір нече елден күрішу үчін тайор бұп кетіп, сабыр тоқат білан, мехнат қылыяптылар. Акциялар іса, көпчілік сабыр тоқат етмай апты. Қачон, қачон, қачон дейп шошылыяптылар. Сіз ұруғылар септіңгіз мі? Сіз шулуғыға ішондыңгіз мі? Вақт келгенде, қама шарайдылар өтіп кеткенде, мархамат біздің компаниямызға ипоге кіреді. Халкаро биржеге чықып, ішонаман номинальны нарқылардан 1 доллардан 10 долларға 100 долларға ем кетаркен. Бошадан айфонға ем көпчілік ішонмағанлар, қозыр іса анча миллионлар бұп кет яптылар. Туыры мекен, Амазонға ем бошадан ішонмағанлар, қозыр іса Амазон егесіні уже миллиардыр, қаторларға біріншісідір үші тұрыпты мәсаланда. Шыны үчін IPO-ге чықшыға анча нәрсалары бор, еті бор берсаңыз, уже анча нәрсалар қылып бүлгенлар, анча ревужлан яптылар, қаты құтмайды ғой қолатыда, онданам көпірок фойдасыны авзаликлар пайдо болияптылар, ойықалар пайдо болияптылар. Шыны үчін отыржан болейінлар, вақт келгенде IPO-ге ем етіп келеміз, қамысыны қыламыз. Дейлік мана Узбекистонда, да? Мана кварц хакада качан мисол келтіргенмін сізге. Кварц бошыдегі нарқыны 3000 сумдан сотылгенлар. Адеге 3000 сум, 3000 сумдан олейінлар дейіп, IPO орқалі, мана Initial Public Offering орқалі тәкліп қылгенлар. Білесіз ма қанча көп инсонлар Узбекистонда бұттун мамлакат бойынша олдылар? 3000 та инсонлар холос. Шыны үчін авалы өзбек ахолы, дүньо ахолы, машул бизнес, молеви білімлерге еге бұрса, қызықса, кейін шынарса ревожланышыны бұп кетады. Шыны үчін қарға шошылысыз. Шошылмайынлар, қамысыны өз вақтыда келеркен. Мана сізге Skyway Azos-ға насып бұлдым еке, мархамат сізге емуша ревожланышыға имконият бұлдым еке, бошкаларға еткізіп берейін. IPO келгенде вақт келгенде... Это сокращение, образованное изначальных букв. Initial Public Offering. И переводящееся как первичное публичное предложение. Под ним понимается изначальная массовая продажа эмитентом своих ценных бумаг, его дебют на бирже, после которого он становится известен финансовым и деловым кругам. По окончании IPO организация превращается в публичную компанию, а ее акции становятся доступными для приобретения неограниченному числу. Другими словами, хамма одамларга шу имконият очылады, хохлаган акцияларны олышы мүмкін болады. Аммо хозыр сізге ем шу имкониятыны борку. Хам компаниямыз мана имконият берияпты, бонуслар ем берияптылар. Канча көп одамларга еткізіп берсаңыз, готовы ходячи реклама бұп кетіп, еткізіп беріп, чүнтір беріп, масалан, танишлар орасыда, узоқ танишлар орасыда, бір канча инсонларга шу нарсаларга эртарок еге бөледілар. Орзон нарқларда, масалан, сіз хозыр 1000 долларли рассрочкага 31 мингта акция оласыз. Эртаге ендіңге IPO чыққандан кейін, битта акция нарқыны 1 доллар бөледі. Демак, агар кемдір 31 мингта акциясыны олай дейса, сіз 1000 доллар тікладыңыз. Хозыр бұны имкуният фойдаланып, масалан, да? Улар еса 31 мингта акция олышу үші 31 минг доллар тікланады. Кейнема дейді, вай, ұзыңыз арзон олдыңыз, менге мәні қозыр енді айтып қойапсыз, дейіп айтып қойады. Ондан көрі, имкуният борыча,
faydalanı, köprok aksesini hazırça olin, köprok insanlarga aytıp kuysanız, sizge bonuslar keledi, i sizge uje aksa oluşını tikinge yam aylanıp kuledi. Marhamat, agar uzingizge pul bahona köpür yapsız, pulim yok anekle tiklayman. Tanışları bor mügen, tanışlarga aytıp kuyin, kimde pul bor, mana videolarını kursatin. Seşamba, soat 10'da va 8'da marhamat taklif kelin, kelin, şuntur biramız, hamısını savunlarga cevap biramız. Так что, мархамат, бугундаги вебинарымызны якынлашамыз. Саволар бульса, мархамат, чатта йозинлар. Мен тайорман, күтіп тұр яқман.